Я вам покажу, как я готовлю пасту с баклажанами по сицилиански Баклажаны нужно выбирать тонкие и длинные. Сначала их нужно помыть, потом разрезать вдоль и каждый кусок разрезать на маленькие кусочки, так, чтобы возле каждого кусочка была кожица. Потом посолить их, и накрыть чем-то тяжелым баклажаны, они не пустят сок. В это время где-то 15 минут оставьте, пусть постоят вот так. Приготовим соус отдельно в сковороде. Для этого нужно налить оливковое масло, положить 1-2 зубка чеснока, помидоры пелати и базилик. Посолить и оставить пусть тушится. Где-то минут 10. За это время баклажаны нужно отжать от сока. Не потому, что они горькие, но потому, что потом баклажаны получаются намного вкуснее. Сейчас нету горьких баклажанов. Вот сколько сока они пустили. Соус тушится помидоры на одной сковороде, а на второй сковороде нужно пожарить баклажаны на подсолнечном масле. Для этого масла наливаем чуть побольше обычного. Разогреть нужно. И в разогретое масло положить баклажаны. Время от времени помешивать когда баклажаны впитали сначала масло, потом его назад отдали, вот тогда они уже готовы. Их нужно выложить на салфетку. А в соус ложим э, оливки черные, каперсы и базилик. Положить баклажаны и отварить соус у нас уже готовый. Сейчас нужно отварить пасту альденте. Нарезать моцареллу. И не выключая огонь под сковородой, положить моцареллу и все хорошо вымешать. Немножко базилика свежего если вам покажется что паста слишком сухая добавьте воду из кастрюли где варилась паста 2 3 4 ложки и вот так еще минуту наверное перемешать добавить Пармеджана риджану сыр тертый. И готово. Выложить на тарелку. Посыпать еще сверху немножко с сыром пармеджан и и приятного аппетита! Очень-очень вкусно! Смотрите мои другие видео, комментируйте, делитесь видео. Спасибо! За просмотр. Всем удачи, здоровья. Пока.